Дала я объявление на сайт Сланда о продаже вещи. Позавчера обновила его. Вчера около шести, ну, начала шестого мне позвонила девушка по поводу объявления, расспросила все, как, что, как бы ей все там подошло, и размеры, и все. Начали мы договариваться по поводу оплаты. Она говорит, как вам удобно, ну как бы, чтобы я оплатила. Я говорю, ну как вам удобно? Можно перевести, говорю, на карту деньги, потом говорю товар. Она, ну хорошо. Тогда я сейчас оформлю вам перевод и э, тогда уже решим, когда пересылать. Хорошо. Перевод прошел, говорю, ну да, смс-ки пришли. Она говорит, только теперь надо его активировать подтвердить этот перевод. Говорю, в смысле, а зачем подтверждать? Говорю, как бы я с таким никогда не сталкивалась. Сейчас это вот так вот по-новому. Надо обязательно подтвердить, чтобы получить деньги. Ну, я говорю, без проблем, возле нас тут рядом терминал. Я пошла в терминал, то есть, пользуясь подсказками терминала и ее, я ввела этот, ну, этот счет, который пришел мужу в СМС-ке перевод денег осуществляется с моей карты. Она говорит, вы читайте внимательнее, почитайте, вы внимательнее почитайте, там все правильно написано. И нажмите «Подтвердить». Я вижу, что оно не то, что надо, но я нажимаю «Подтвердить». До меня сразу же доходит, что это что-то не то. Я вставляю карточку в банкомат, там замечательное списание, трех с половиной минус 3, ну, почти 3 700, там же с учетом разных комиссий, то есть замечательно я продала шубу девушке. Я не первый раз с карточками там сталкиваюсь, как бы пользуюсь, я не знаю, как это, ну, обидно то, что, ну, как бы глаза видят, а руки делают. Дійсно до нас надійшло повідомлення від молодої мешканки Шостки про те, що вона стала жертвою шахрайства. По даному факту було відкрите кримінальне провадження за ознаками частини першої статті 190 кримінального кодексу України. Це шахрайство проводиться необхідні слідчі дії. Зокрема, до банківської установи був Наданий запит щодо власника цього рахунку, куди вона перевела ці кошти, також встановлення місця, де були зняті ці кошти. Ну і, звичайно, в який спосіб були зняті ці кошти або через банкомат, або вони були переведені на якийсь другий, інший рахунок. Прихоронці черговий раз нагадують, що не варто довіряти невідомим телефонним співрозмовникам. Обов'язково перевіряти надану ними інформацію. Крім Кроме того, всі фінансові операції бажано здійснювати безпосередньо в банківській установі.